Всем привет! Вы на YouTube канале Аксель Франк. Вот Арчик вздремнул, кот Арчик. Сегодня он у нас главный герой. Он будет гулять по тростнику. Кот Вилли. Кошка Анфиса, естественно, будет. Короче, вся компашка. Плюс лебеди. Лебеди, которые у нас уже так прочно поселились. Уже яйца в гнезде. А вы знаете, будем наблюдать. Короче, Анфисе сидит из окна, вот, смотрит. Она наблюдает как раз за тем, что происходит на озере. Да, Анфисочка? Да, идти пора. Пора идти смотреть. Как там без тебя? Как они там? Чтобы не хулиганили. Анфисе у нас, да, за всем наблюдает. А здесь у нас, смотрите, очень живописная картина. Там гнездо, на гнезде у нас белый лебедь. Ну и все кругом такое красивое. Значит, они обнаружили старое гнездо, которое было в прошлом году построено голубем и голубкой, и решили дать этому гнезду ремонт. То есть лучше место действительно подобрать не удалось. Гнездо абсолютно в правильном месте построено. Дорогуш, а ты бы к ним не лезла. Они сейчас немножко такие взбудораженные. Ты бы к ним особо не лезла. Надо приглядывать за тобой. Они действительно сейчас нервные. Вот, у них гнездо, яйца, проблемы всякие, заботы, хлопоты. Поэтому надо осторожно. Арчик тоже смотрит, говорит. Прикольно, говорит. Они котов могут шугануть по-серьезному. Прикольно, да, Арчик? Я ему ветку срезал, потому что ветка нависала, там опасно было. Ветку убрал. Тут они уже почистили более-менее. Так, Арчик, ты пойдешь лебедя проведывать? Я думаю, ему вообще не понравится. Я бываю на пирсе, так обязательно 2 раза. Но вот он уже крылья поднимает. Арчух, не надо его беспокоить. А ты не нервничай, привыкай. Вот такой у нас состав семьи. Сами выбрали тут гнездо делать. Так что лежи себе спокойно, никто тебя не тронет. Я опять поставил камеру для наблюдения за гнездом. Вот у нас, да. А перед тем, как усесться на гнездо, надо себя подсушить. То есть они плавали, если перед тем, как сесть на гнездо, идет такой процесс просушки. Найдите котика. Как это картинки были, найдите котика. А котик вот он. Котик вот он. Он такой расцветки как раз под эту солому желтую. Вот тростник высохший. Да. У нас с этой стороны у нас сидит котик. Арчи. Кот Арчи. Тут у нас гора. Вот. С этой стороны у нас у нас с этой стороны гнездо и лебедь. А в гнезде уже одно яйцо. Сейчас оно там прикрыто тростником. Прикрыто. Одно яйцо с утра я уже засек, снимал. А этот занимается, наводит порядок вокруг гнезда, чтобы все было чисто, так сказать. А сейчас плюс 9, поэтому они из гнезда могут вставать. Второй лебедь сейчас плавает, видимо, перекусывать. Сошел отдохнуть. А этот сидит. Посидел, встает, немножко поработает. Потом опять садится на гнездо. В прошлом году у них был выводок 7 птенцов. 7. Не знаю, в этом году они, по идее, каждый день сносят по яйцу. То есть, по идее, завтра должно быть следующее яйцо. Посмотрим. В прошлый выводок мне удалось заснять. Гнездо на этом же месте было. Это другая пара, правда, была. Удалось заснять фактически каждое яйцо. Одно за одним, как они сносили. У той пары было 5, из 5 3 вылупились. 3 выросли, они их вырастили потом.
Работает, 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 работает. Молодец, молодец. Мы с вами понаблюдали, как лебеди тщательно расчищают территорию. А нам предстоит то же самое. Получили уведомление, будет субботник. А здесь, в Австрии, ну, вот в Каринтии конкретно у нас, ежегодно проводится субботник. Он в начале апреля обычно. Вот в этот раз будет 2 апреля. Это он хрюкает. То есть все жители общины, Да, вот этот хрюкает. вот, мы собираемся вот, перед общиной, получаем инструмент. Ну, то есть нам выдаются перчатки, выдаются там, мешки вот, пластиковые. И распределяется, делимся на группы там, по 2, 3, 4 человека. И каждый получает какой-то участок вот, нашего села, достаточно протяженного. И ходим, собираем, то есть все бумажки, весь мусор, там какие-то, ну, окурки, вот все, вообще все, что появляется. А обычно за зиму что-то, ну, что-то появляется. А больше всего беспокойство это вдоль дороги, которая проходит через село. Там просто, ну, некоторые водители могут бычок там через окошко выбросить, какая-то бумажка иногда случается. Ну, мусора не особенно много, но он есть. У меня есть такая палка специальная, которую мусор подбирать я обзавелся. Вот, мешок, палка. И я попрошусь к нам на участок. Я как раз собирался уже сам пройтись. Вот там, где я хожу, где я бегаю. А там тоже есть некоторое количество вот этого мусора. И я периодически сам делаю такие субботники. Беру мешок пластиковый, вот эту палку свою прохожу и что-то там убираю, в бак просто выкидываю. Вот. Ну, когда мне кажется, что что-то мне вот мешает, за что-то глаз цепляется, вот, и я не жду, в данном случае субботника убираем. Но вот сейчас будет централизованный субботник. Ну, это подготовка, там Пасха предстоит, ну, потом просто летний сезон. И вот раз в год я как-то, мне кажется, на канале видео делал про вот такой субботник. Вот такое интересное мероприятие. Оно заканчивается потом, ну, угощение для всех. Ну, тоже собираемся. Есть одно кафе в центре села. В этом кафе народ собирается и сидит, так сказать, ну, тоже общается, празднует. Кот Вилли, кот Пирамидка. Утренняя диспозиция. Там Максим пошел. И утки. А утки уже парочкой. Вот видите, утки тоже уже парочкой. Там кот Вилли сидит. Здесь у нас Анфисия. Ага. Маша тоже присоединяется. Ну, все понятно. Не дадут мне позаниматься. Так, кота Вилли окружает. Вилли там сказать, а Вилли за утками. А его берут в клещи. Так. Вот такие походы наверх, конечно, уже прекратились. Они по очереди на гнезде меняют друг друга. Она продолжает сносить. Ну вот я точного количества, сколько яиц в гнезде, не знаю. То, что видел, это 3 точно, вот, которые я видел. Но их явно больше. Ну, посмотрим. Я все-таки очень надеялся, что они в этом году перерывчик сделают. Но никакого перерывчика нет. И, кстати, вот не появляется, спрашивают, появляется ли голубь с голубкой. Конечно, нет, не появляется. У них сейчас та же самая забота. То есть у них свое гнездо, свои яйца, скорее всего. То есть они на другой территории, это метров 500 от нас, вот я думаю, они там. То есть они на своей территории сделали гнездо, и у них те же самые заботы сейчас. Шуганули Анфиску. А я заснять не успел. Этот аж крыльями шуганул Анфиску. Анфисия, они опять гнездо строят. Опять тебе будет развлечение. Анфиса в прошлом году вот тут всегда ложилась и смотрела на гнездо, как сидит там лебедь на гнезде. То есть, так, она там поплыла, они сейчас перекусывать пойдут. Да. Конечно, все надо собирать, все в гнездо. Все в гнездо. Вот, а Анфисия очень любит наблюдать. И вот она ждет, говорит, вот будет и там в гнездо, я буду наблюдать, говорит.
И она наблюдала вообще все видела. Вот если бы у нее камера была, она бы такое кино сняла. У меня есть второй канал на Ютубе, называется «Жизнь в Австрии». Там тоже природа, видеоряд такой «Лебеди-котики», но там я рассказываю про жизнь в Австрии, делаю обзоры австрийской прессы, рассуждаю в том числе на политические темы, есть политические вопросы. Ну, в том числе я резко осуждаю агрессию России против Украины. Там есть ряд роликов на эту тему. Да, все собирай, да. Я вам еще принесу потом мягенького специального. Я им в прошлом году притащил для гнезда специально такой вот мягкого. Вот. Травы такой, чтобы положить. Но это потом, это когда уже у вас воронка там будет, вулкан, когда вулкан сделаете, тогда уже я вам принесу помягче. Вот смотрите, Анфиса наблюдает. Анфиса, она такая. Ну давай, не бойся. Вот, она говорит, да, вот отсюда я наблюдаю всегда. Вот она оттуда стоит, наблюдает. Интересно, а зачем она туда пошла? Ну, зачем ты ко мне идешь-то? Вон твоя подруга там молотит, а у меня ведра пустые, у меня нет ничего уже. Ну ладно, пойду вниз. Ладно, пойду. Ну, пойду. Наступает на меня, идет. Нет, это камень. Ты что? Надо убрать это. Так. Анфисия, ты на неприятности нарываться пошла? Да. Зажали котика. Ну, иди, проходи. Страшно, да? Но у меня нету ничего. Эй, балбес. Да нет, у него ведра пустые, елки-палки. Оно в воде все высыпано. Пошли. Я постепенно навожу порядок здесь. Просто вода очень сильно отошла. Это, по идее, должно быть под водой все. Вот, но приходится граблями работать. Да, все оно в воде. Да, опять пошел. Да, оно все тут. Видишь, вот твоя подруга тут уже вовсю заправляется. Да, вот сюда слазь. Понимаешь? Тебе надо туда слезть. Вот вариантов нет других. Ну? Я тебя вот провожал туда. Почему ты не пошел? Видишь, вся еда там. Да, вся еда там. Такое впечатление, что он разговаривает. Да, она ест там. Ну что ты хрюкаешь? У тебя вариантов нету. Там Анфисия там. Да, иди, да, вот прыгай. Вот сейчас спрыгивать будет. Он сейчас будет спрыгивать. Да. Молодец. Молодец. Все. Все, это от тебя и требовалось. Вот у тебя еда. Вот там у тебя дальше горошки. Вот тут горошки насыпаны. Так что давайте, да, заправляйтесь. Да, да. Давайте, это ваш обед. Сейчас я вам помогу с горошками. А вот это, смотрите, ночью я сделаю видео про смену караула. То есть регулярно, как они меняются. То есть один уходит с гнезда, другой садится. Но это уже в следующий раз. А сегодня на этом все. Пока-пока.